яркими, сочными красками разбудит она наш город великий. И пусть вся страна завидует, сегодня в Балаково везде парк клубники. Клубника — радость в сердцах людей, клубника — счастье и улыбки детей. Не важно солнышко или град, сегодня каждый балаковец рад. Мы про нее одну сейчас поем, и мы друзей всех вместе соберем. И чтоб не трогала сердца печаль, мы позовем на этот фестиваль. Фестиваль клубники стало для города Балаково доброй и хорошей традицией. Сегодня здесь каждый найдет себе занятие по душе, блеснет талантом, попытает удачу и поймет, что Балаково и клубника созданы друг для друга. Приезжайте в наш город, наслаждайтесь вкусом балаковской клубники и будьте здоровы! Добрый день, дорогие друзья, дорогие жители города Балаково и Балаковского района, многоуважаемые гости фестиваля. Позвольте мне поприветствовать вас и от имени по поручению губернатора Саратовской области Валерия Васильевича Радаева поздравить с этим замечательным праздником. Уже в четвертый раз в одном из прекраснейших мест города Балаково проходит такой замечательный фестиваль. Из года в год все больше и больше участвует людей, гостей в этом фестивале, тысячи людей с горящими глазами и с радостными лицами приходят, чтобы встретить королеву и принцессу Викторию. Мы от всей души поздравляем вас и надеемся, что вот этот вот фестиваль будет жить долго, а туристы, гости со всей России увидят на карте Поволжья замечательную столицу, город Балаково. С праздником, друзья! С фестивалем! Счастье в детские сердца. Мы про нее одну сейчас поем, и мы друзей всех вместе соберем. И чтоб не трогала сердца печаль, мы вас зовем на этот фестиваль. Яркими, сочными красками разбудит она наш город. Разбудит она наш город великий, и пусть вся страна завидует. Сегодня в Балаково везде парк клубники, яркими, сочными красками. Разбудит она.